эфире новости, в студии Дарья Короленкова. Здравствуйте. В начале коротко о темах к этому часу. В Амгинском районе Якутии в связи с началом ледостава предпринимаются меры для обеспечения безопасности на водоемах. Уже открыта ледовая переправа Амга-Усть-Майя. В горном районе продлили карантин в школах. Решение о продлении принято с целью обеспечения максимальной безопасности детей. В Усть-Алданском УЛУСе прошел конкурс «Лидер-2025». Юноши презентовали работу ученического самоуправления. В Якутии подведены итоги конкурса грантов главы республики на развитие гражданского общества в этом году. 67 социально значимых проектов некоммерческих организаций получат общую сумму более чем 93 миллиона рублей. На конкурс было подано 388 заявок от 325 организаций. Наибольший интерес вызвали проекты в сфере патриотического воспитания, молодежной политики и культуры. Лидером по числу победителей стал Якутск, где поддержано 32 проекта. На автодороге Яна в Якутии открыто движение по нескольким участкам. Теперь автомобили могут проезжать от села Такума до села Томтор, а также по сезонным объездам от села Томтор до реки Тора-Юрях и от поселка Падагай до села Хайсардах. Максимально разрешенная масса автомобилей на этих участках составляет 10 тонн. С 14 ноября стало возможным движение по региональной дороге Дигир. Также открыт участок автодороги Усть-Куйга, Казачьи, Кресты, Устьянск. Кроме того, продолжается открытие ледовых переправ на реке Вилю и Сунтар-Устье с допустимой нагрузкой до 4 тонн и увеличена грузоподъемность переправы через реку Оленек до 10 тонн. Всего на данный момент в республике официально открыто 7 ледовых переправ. В Амгинском районе в связи с началом ледостава предпринимаются меры для обеспечения безопасности на водоемах. Уже открыта ледовая переправа Амга-Усть-Майя на реке Амга, рассчитанная на транспорт грузоподъемностью до 3 тонн. Толщина льда на данный момент составляет в среднем 40 сантиметров. Сотрудники ГИМС, ГИБДД и представители администрации проводят профилактические патрулирования. Также сообщается, что на прошлой неделе была открыта переправа Амга-Чакыр. Дорожные службы ведут работы по подготовке ледовых переправ с октября, соблюдая все нормативы. Нынче снега мало, поэтому ледостав прошел нормально. И вот как никогда по сравнению с прошлыми годами нынче вот эта ледовая переправа открылась рано нынче. Так, хочу, пользуясь случаем, предупредить водителей. Обязательно соблюдайте, вот знак стоит до 3 тонн, ни в коем случае нельзя большегрузным машинам переходить, потому что в прошлые года были случаи провала под лед. В селе Бахсы Чурапчинского УЛУСа состоялось торжественное открытие двухэтажного многоквартирного жилого дома. Новое здание построено по республиканской программе переселения граждан из аварийного ветхого жилищного фонда. Насчитывает 10 благоустроенных квартир, построенных с учетом современных стандартов. Ключи от новых квартир получили жители, которые долгое время трудились на благо района, а также новые специалисты, прибывшие в село. За последние годы в Чурапчинском районе по программе переселения из аварийного жилья было предоставлено новое жилье почти 1700 жильцам. В районе за эти годы переселено 49 тысяч человек из 911 тысяч квадратных метров аварийного жилья. Работа продолжается. Сейчас вот осталось порядка 30 домов, которые до конца года будут тоже введены. Люди получат новые квартиры. Программа продолжается. В результате работы глав наследников районов по подготовке документации на сегодня данная программа реализуется и в сельских населенных пунктах, таких как вот Бахсыский наследник, селе Тулон. На сегодня у нас открыт многоквартирный дом, 10 квартир. В Якутске обсудили актуальные вопросы репродуктивного здоровья в рамках Национального конгресса экологии и здоровья человека на Севере. Так, на конференции «Репродуктивное здоровье. Междисциплинарный подход» собрались специалисты со всей республики. В ходе мероприятия обсудили организацию медицинской помощи в области акушерства, гинекологии и неонатологии. Особое внимание эксперты уделили медико-социальным и демографическим аспектам проблемы.
Ни для кого не секрет, что наши молодые слои населения, они очень малочисленны. И поэтому, чтобы обеспечить демографический потенциал России, чтобы обеспечить воспроизводство России, мы должны сохранить репродуктивный потенциал нашей молодежи. Будут освещены и социальные аспекты решения проблемы, и демографические, экономические аспекты, и, конечно же, медицинские аспекты, которые будут воспринимать, слушать, принимать к действию, реализовать на практике в самых-самых отдаленных уголках Республики Якутия наши дорогие практические врачи. В Горном районе продлили карантин в школах. Решение о продлении принято с целью обеспечения максимальной безопасности детей и педагогического состава. По данным санитарно-эпидемиологической службы, сохраняется высокий риск распространения инфекционных заболеваний, что требует принятия дополнительных мер предосторожности. На период карантина образовательный процесс будет продолжен в дистанционном формате. Уроки будут проходить согласно расписанию с использованием онлайн-платформ и доступных электронных ресурсов. Школа обеспечит методическую поддержку учителям и родителям для успешной организации дистанционного обучения. С 3 по 9 ноября у нас зарегистрировано 257 случаев ОРВИ, из них 211 детей. С 10 по 16 ноября у нас зарегистрировано 238 случаев ОРВИ, из них 214 детей. Как мы все знаем, в Горном районе у нас зарегистрированы случаи гриппа А, также из них 96 случаев гриппа А у детей. На эту неделю, до конца этой недели у нас продлен дистанционное обучение у детей, так что наши дети будут обучаться дома. Сегодня состоялось торжественное награждение победителей ежегодного конкурса «Выбор проф-Якутск». Он проводится с 2016 года и помогает учащимся с 7 по 11 класс определиться с будущей профессией. Конкурс включал в себя выполнение заданий по разным направлениям, защита проектов, лекций и консультации на базе 4 вузов столицы. В этом году участие приняло 380 участников по 31 направлению, а победители получили дополнительные баллы при поступлении в вуз. Кроме того, в этом году добавились новые направления, которые вызвали большой интерес. В этом году поступило 660 заявок от школьников. Через первый этап у нас прошли 380 участников. В этом году у нас новые направления, например, нейронные связи. Это у нас Арктический государственный агротехнологический институт у нас выдвинул университет. Да? И это у нас, в этом году он очень популярный, например, стал. Популярные также у нас традиционно живопись, хореография, вокал, история, правопорядок, экономика. В Усть-Алданском улусе конкурс «Лидер-2025» собрал 7 участников из 6 наслегов. Конкурс проводится в памяти видного советского государственного деятеля Василия Протатьяганова-Кулантая в целях стимулирования активной жизненной позиции юношей и старшеклассников. Юноши соревновались по 5 этапам, в ходе которой презентовали работу ученического самоуправления. Данный конкурс проводится с 2003 года, а дает уже свои плоды. Бывшие участники сейчас являются руководителями разных учреждений республики и района. Сегодня у нас ребята соревнуются по 5 этапам. Это у нас самое главное, это они представляют свои лидерские качества, представляют свою школу и работу самоуправления школы. А также еще есть этап спортивное. Там ребята показывают свои спортивные качества. 85 лет не просто цифры, за ними опыт, мудрость и неиссякаемая энергия, которой юбилярша из Алекминска Лилия Хамидуловна Арифулина готова поделиться со всей своей огромной рабочей семьей. А это ни много ни мало более 20 советов ветеранов Алекминского района. Энергии и памяти этой удивительной женщины можно позавидовать. В ноябре отметила юбилейную дату Лилия Хамидуловна Арифулина, в течение многих лет занимающая пост председателя Совета ветеранов Алекминского района. Желаем вам здоровья, энергии. Хотя, если честно, беря вас в пример, вот как раз энергии-то вашей можно только позавидовать. То, с каким энтузиазмом, действительно, уважением, любовью к своей работе вы относитесь к всему тому, чем вы занимаетесь, вызывает глубокое уважение.
Итоги лет достойны высокой оценки. За эти годы Лилия Хамидулловна выработала абсолютный алгоритм работы, став бесспорным лидером и заслужив бесспорное уважение. Ой, знаю я ее очень даже давно, с 70-го года, скажу, да. Я, когда начала работать в производственном предприятии, она дала путевку в общественную жизнь. На комсомольском собрании отчетно-выборном она выдвинула мою кандидатуру от райкома комсомола. И с тех пор вот мы, конечно, идем. И она очень поддерживала меня. В этот день вспомнили истории забавные и серьезные, но каждая из них раскрывала еще одну грань этой удивительной женщины, ранее неизвестную широкому кругу. И каждый раз, отчитываясь, с большим уважением вспоминаем ее, с благодарностью, потому что она нас заставляет работать, шевелиться, столько мероприятий. Я до сих пор держу ракетку, теннис играю, даже занимаю призовые места, благодаря, наверное, и вот этим соревнованиям, которые проводят для ветеранов. Очень тонко отметила одна из участников встречи. Говорят еще, нет людей незаменимых. А мне кажется, вот она действительно, вот ветеранское движение, вот сегодня в Алёкинском районе она держит в своих руках. И она вдохновляет, она просто воодушевляет всех, потому что, глядя на нее, невозможно что-то не делать. Елена Фаст, Максим Копылов, Алёкинск. Саха-академический театр имени Аюнского успешно завершил гастроли в Йошкар-Оле, представив зрителям спектакли «Король Лир» и «Мастер и Маргарита». Постановки, прошедшие с полным аншлагом, получили высокую оценку публики за актерское мастерство, режиссерские решения и глубокое погружение в классические произведения. Гости также смогли познакомиться с якутской национальной кухней. Теперь коллектив театра продолжит свой тур в Чебоксарах, где будет показан спектакль «Глухой Вилюй». Уникальное событие произошло, конечно. Мы очень благодарны дирекции ваших театров. 2 театра у нас будут выступать. Но прежде всего Саха-академический театр сегодня открывает гастроли по Приволжскому федеральному округу. Мы благодарны, что выбрали Йошкар-Олу как стартовую площадку, стартовую сцену для этих больших гастролей. Для нас, на самом деле, очень большая радость видеть якутское театральное искусство у нас, потому что это редкое событие, и мы с нетерпением ждем начала спектакля. На мой взгляд, будет все очень интересно. Зритель в ожидании, зрителей много. Мы рады, что вы приехали. Спасибо. Это были все новости к этому часу. До встречи в эфире.